Всем большой привет! Я рада видеть вас на своем канале, и это видео у нас про ленивый градиент. Думаю, технику можно и так назвать, а вот в дизайне мы продолжаем космическую тематику. Совсем недавно у нас было видео с Меркурием, ну а это текстура Сатурна. Вдохновили на дизайн сами баночки гель-лаков, которыми я сегодня и буду работать. Я уже выполнила маникюр, тонким слоем нанесла базу, а укрепление выполнила молочным гелем. На палитру я наношу цвета для градиента, оттенок Сатурн, Юпитер и холодный белый. Все материалы я оставлю в описании. Еще я отдельно смешала темный цвет с черным, чтобы был еще какой-то темный оттенок. Фоном под дизайн я выбрала светло-бежевый Юпитер и наношу его тонко в один слой и обязательно хорошо закрашиваем у кутикулы. Если вы хотите в дизайне видеть больше светлого, то наносите так же, как и я, светлый цвет фоном. Ну а если хотите, чтобы было больше темных линий, то фоном наносите темный цвет, потом поймете, зачем это. После просушки я наношу цвета на ноготь по той же очередности, что и на этом рисунке. Начнем с самого начала и пойдем от темного к светлому. Наношу оттенок Сатурн почти посередине, наносим его совсем немного, лучше даже делать тонкий слой, потом снимать придется меньше и быстрее будет растушевка. Близко к кутикуле сейчас я пока не довожу. И все цвета, что я наношу, пока не просушиваю. Дизайн мы будем выполнять по-мокрому. Рядом я добавляю этот же цвет, смешанный с черным. Наношу тонким слоем и специально отступаю сбоку. А теперь добавляем светлый оттенок, чтобы темным было с чем смешиваться. И для создания этой текстуры я буду использовать кисть омбре для градиента. Подойдет любая плоская кисть, можно еще, кстати, выполнять веерной кистью, но удобно и быстро выполнять, конечно же, именно кистью для омбре. За счет таких вот пробелов кисти она очень быстро создает нам нужную текстуру. Ставим кончик кисти на ноготь и теперь снимаем ею гель-лак. Смешиваем светлые цвета с темными и очищаем кисть. Не забывайте очищать кисть, когда меняете цвета. Если цвета находятся рядом, можно сделать пару проходов этой же кистью, чтобы цвета друг на друга зашли. Но когда мы меняем цвета со светлого на темный, то нужно очищать, чтобы у нас не было каши из всех цветов. Чем больше мы давим на кисть, тем больше у нас темные гель-лаки будут просвечивать наш фон. Лучше всего для этого дизайна использовать плотные гель-лаки, потому что они не быстро растекаются. А вот если бы я взяла менее плотные, то такой бы текстуры и так процарапать кистью у нас бы не получилось, потому что лаки быстрее бы смешались между собой. Когда перемешали все цвета, добавляем теперь материал к кутикуле по бокам и сушим в лампе. Перед просушкой можно еще раз пройтись кистью, потому что лаки за все это время, пока мы доводили к кутикуле и по бокам, начали смешиваться, и след от кисти постепенно исчезает. Можно еще просто процарапать какие-то узоры, что-то из серии, как делать рисунки с помощью иголки. Но я просто решила нарисовать какие-то штрихи с помощью топорика, потому что если загуглить текстуру Юпитера, то что-то похожее там есть. И такую текстуру я выполняю на всех ногтях. Для меня такой градиент в разы проще и быстрее, чем перемешивать лаки кистью, как мы это делаем в классическом градиенте. Там же мы добиваемся плавного перехода цветов, а здесь нам нужен просто хороший след от кисти и красивый переход от темного к светлому.
После просушки перекрываю все ногти глянцевым топом. Для декора я буду использовать гель-жвачку от Global Fashion. Видео уже с этим гелем было на канале, ссылка сейчас появится на экране. Набираю совсем немного материала и раскатываю колбаску. Переношу ее на ноготь, хорошо прижимаю пушером и обрезаю лишнее. Кольцо я выравниваю со всех сторон с помощью пушера, потому что если оно будет с какой-то стороны корявенькое, без блика, это все проявит кирка. После просушки геля топом я прохожусь у основания кольца, чтобы точно закрепить, и наношу топ на все кольцо. Затем я втираю в кирку и снова закрепляю ее топом. Такой дизайн у меня сегодня получился, пишите, как он вам, я буду ждать ваши комментарии и ваши работы по этому мастер-классу. Для этого публикуйте фото в Instagram с хэштегом Карина Корн. Мне всегда очень интересно, что же у вас получается. Ну а на сегодня у меня все, до скорого в новых видео, пока-пока.